Что, друзья, поздравляю вас с Новым годом. Обычно от астролога чего ждут на Новый год? Каких-нибудь прогнозов, того, что он даст рекомендации, или, может быть, расскажет о том, что будет происходить в году будущем. Напомню, что общие прогнозы штука крайне специфическая. И я это вижу даже на примере своих клиентов. Кто-то пережил этот год достаточно успешно, у кого-то были трудности, кого-то то, что происходило в этом году, не коснулось практически никак. В принципе, в общем и целом, это будет также иметь отношение и к году следующему. Пожалуй, наверное, одна из общих и главных рекомендаций, которые здесь можно давать, быть готовым к изменениям. Быть готовым к тому, что свободы, к которым мы все с вами привыкли, свободы финансово-материального такого плана, они будут сокращены, где-то, может быть, будут урезаны извне, либо по необходимости нами самостоятельно. Вполне вероятно, что это будет происходить спонтанно и неконтролируемо. И возможно, что это коснется не только, так скажем, какой-то отдельной страны или некоторых групп людей, это точно так же коснется, по всей видимости, всех, так же, как и в этом году. Вообще в этом году был достаточно серьезный такой значимый переход от идей старого мира к идее нового мира. В новом мире теперь мы все связаны. Мы представляем собой единое целое, и поведение каждого влечет за собой определенные последствия, которые неминуемо скажутся на жизни всех прочих. Об этом я рекомендую помнить. Можно было бы, конечно, сказать для тех, кто более или менее разбирается в астрологии, обратить внимание на квадратуру Урана и Сатурна, которая будет активна в течение этого года на знаке фиксированного креста, но это уже все уход в частности. И здесь нужно понимать, что каждый случай, конечно же, индивидуален. Хотелось бы пожелать вам успехов и оптимизма, нацеленности на будущее, на то, что оно может быть далеко не всегда таким, каким вы можете его представлять, прогнозировать. Оно будет меняться. И не всегда в наших силах контролировать те процессы, которые будут происходить. Но они будут, и это нормально, это часть жизни. В этом, наверное, заключается ее интерес, особенность. Потому что если бы все было максимально контролируемо, предопределено, было бы, пожалуй, скучно жить. Отдельно хочу поблагодарить всех тех, кто из года прошлого, уже уходящего, шагает вместе со мной в год будущий. Это все мои ученики, мои клиенты, близкие люди. Всех я вас очень ценю, выражаю огромную благодарность за внимание к моему творчеству, тому, чем я занимаюсь.
где-то за поддержку, помощь, участие, да и вообще за интерес. Я надеюсь, что вместе мы сможем и дальше продолжать находить ответы на те вопросы, которые обычно встают перед человеком, который занимается астрологией. Ну и не только астрологией, психологией тоже в том числе. Именно благодаря вам я постоянно учусь, я черпаю что-то новое, что-то интересное в этом мире, в жизни, совершенствуюсь. И это круто, друзья. Мне кажется, что интерес к жизни, к делу, тому, чем ты занимаешься, это нормально и естественно, это тяга к этому, она присуща каждому из нас. И я желаю от себя каждому, кто смотрит это видео, чтобы у вас было что-то такое, что дает вам ресурс, силы, интерес в жизни. Ну и помогает где-то в том числе воплощать какие-то свои определенные, не только сиюминутные потребности, желания, цели, но и долгосрочные. Живите, друзья, настоящим, не забывайте прошлое и думайте о будущем. Его мы творим сегодня. С Новым годом вас!